Здрасте. Здесь такая, конечно. Красота. Ребят, всем привет! Я сейчас нахожусь в Беларуси. Приехала домой к родителям в деревню на дачу. Вот можете увидеть доказательства маминой цветочки на клумбах. Я качаюсь на своей любимой качели. Очень скучала по дому и рада быть здесь. Запишу вам небольшой обзор нашей территории тут на даче. Здесь вот вы можете видеть такую баню шикарную. Мне очень нравится вот это дерево, как будто такое, ну не как будто, но состарившееся и темное. Но мне нравится, как это выглядит. Тут вот папа повесил дартс, иногда играет в него, прикольно тоже. А здесь можно увидеть такую огромную алюминиевую ванну. Она действительно очень большая, она где-то мне по пояс, если там буду стоять. И родители наполняют ее водой холодной и после бани прыгают туда в нее. Даже зимой иногда. Это, конечно, супер экстрим. Тут мамины всякие цветочки. Я там еще какие-нибудь клумбы покажу. У нее очень много цветов здесь. Тут папа соорудил такой душ летний. Я думаю, у многих такое есть на даче. Вода в бочке нагревается и тепло летом мыться. Тут вот тоже папа такой соорудил. Папа, кстати, соорудил вот такой вот очаг и камнями обложил его. Тоже очень классно смотрится. А это вообще моя любимая качель. Я все время, когда приезжаю, на ней катаюсь. Очень кайфово, расслабляюще, можно даже закрыть глаза и поспать на ней. Сегодня такая немного пасмурная погода, но все равно очень классно быть в деревне летом. Ну, вы, наверное, понимаете меня. Еще очень классно совпало, что, получается, я приехала, у родителей отпуск, у двоих одновременно, и у брата моего тоже, одного из братьев, тоже отпуск. Поэтому мы периодически пересекаемся то в деревне, то еще куда-нибудь вместе ездим. И вот у нас тоже еще запланирована одна поездочка. Может, я запишу ее. Тоже поедем в Минск, там в одно место интересное, историческое такое. И, в общем, вот такой вот у нас отдых дачный, кайфовый, домашний. Такая вот территория. Для меня это самая родная территория в мире. Возможно, вам кажется, это обычная дача, но для меня это прям в моем сердце навсегда. Здесь такая качель, вот здесь такой очаг. Ну, тут двор со всякими там папиными штуками. А там собачка сидит. Покажу еще немного маминых клумб. Это мамины цветочки. Еще одни мамины цветочки. Цветочки. Еще немножечко. Цветочки красивые, голубые. Еще немножко цветочков. Еще немного цветочков. Немного дикие цветочки. Чуть-чуть цветочков. Красота. Еще чуть-чуть. Еще немножечко. И тут чуть-чуть. А это вообще мои самые любимые цветочки на самом деле. Это вот этот уголочек я просто обожаю. Он мне напоминает какие-то джунгли. Папоротник такой классный, и вот эти камешки клевые, тут такая лавочка, а сверху виноград, я уже не знаю, сколько ему лет на самом деле, папа его давно-давно садил с мамой вместе, и образовалась вот такая своеобразная крыша сверху, и от солнышка очень хорошо здесь прятаться в тени. Вот виновница всех цветочков на территории. Так, бизнес-дела, все такое, как обычно, работа. Мама там что-то по работе, даже в отпуске. Спрашивает у меня, чье? Мама пошла прятаться в тень и работать. Так быстро, пожалуйста, все написали в комментариях, что у мамы красивые цветы. Зацените мои шикарные тапки. Дачный вариант. Я думаю, у всех такие есть. Здесь вы можете наблюдать чеснок и траву, и клубнику. А здесь у нас стоит очень старая теплица, она даже стеклянная, мне она очень нравится. Но она не работает, она очень разбита и просто уже как основание стоит. Это когда-то еще очень-очень давно она функционировала, еще до моего рождения. То есть при жизни я уже не видела, как она функционирует. То есть она побитая уже, видите, но мне она так нравится. И вот эти все ботанические сады с огромными стеклянными теплицами, они у меня всегда в сердечке. Я думаю, что это именно поэтому, потому что у меня дома такая. Здесь просто гигантский огород. Куча яблонь. Здесь уже родители в основном ничего не садят, так, просто травку. А вот там вот огород. Когда-то давно все только и жили
этим сельским хозяйством. У нас была даже корова. И здесь тоже кучу всего, и картошку садили, поэтому такие огромные территории остались. Но сейчас, конечно, мы уже ничего тут не садим, только вот травку. И то, я считаю, это все равно очень много, вот там у родителей посажено. Мне кажется, это все равно слишком много, и это занимает столько времени и усилий у них. А здесь можно подъесть немножко малинки. Это у меня сегодня будет такой дачный влог. Вкусная? Обожаю. Вкуснотишка. Особенно с куста сразу. Вот такой вот у меня дачный влог. Тут у родителей супер приспособление. Смотрите. Сетка натянутая. И снизу висят болты для утяжеления, чтобы... Это что, птицы не ели, да? Ну, много вишни. Вот. Я ее вообще не ем, на самом деле, мне не нравится. Я только по черешной. Что будешь с вишней делать? Вареники. Вареники? Реально? Ладно, вареники я люблю. Думаю, теперь вам стало ясно, почему я люблю природу. Я особенно малину. Что дитя природы. Как тебе, мам, в деревне живется? Не грустно. Не грустно? Вкусно? Вкусно. Делаем обход наших владений. А вот эту вот собачку зовут Лада. У нее такая кирпичная будка здоровенная. Сейчас мы ее откроем. Она побегает тут. Оп. Пошла жара. А? Юла. Привет. Что ты? Соскучилась? А? Довольная? Ну, что ты? Тихо, тихо. Валишь меня. Ну и что? Здрасте. Кто нам в гости пожаловал? С зубами своими. Мама кормит семечками собаку. Я не знаю, можно ли ей давать семечки, но она сама очень не хочет. Смотрите, у нас тут есть погреб. Мама против, чтобы я снимала. Прикиньте, сколько они свеклы собрали. С ума сойти, согласитесь, да? Да не собрали, это осталось. Осталось, а было сколько? Было больше значительно. Вот, значит, такое интересное помещение. Тут у нас закаточки. Сок березовый, все как надо. Помидорка и картошка поросла, да? Угу. Я не взяла во что положить. Сейчас принесу. Заценили? А ты какой кроссовки? Мы идем рвать укроп. Да, значит, огурчики. Да, значит, помидорчики. Вот уже какой огурчик вырос. А там Ольга пошла искать укроп. Микроп.
Саранчики цветут. Брокколи. Оля. Цветет, надеюсь? Цветет. Распустилась. Распустилась совсем? Вдруг отбилась, да? Оля расцвела, не распустилась. Yes, да? Шуточки у мамы, да? Много надо? Куда нам? Ну что? На огурцы. Сделаем малосольные огурцы. Ну, хватит, мне кажется. Нет? Может. Вообще я сама не из Минска, а из Бобруйска, и родители вот уже перебрались, практически полностью живут здесь, в этом доме в деревне. Поэтому я сюда уже приезжаю, для меня это, наверное, даже более родное место, чем город Бобруйск, где я, в принципе, училась, жила, где мое детство было. Ну, у меня детство почти все летние каникулы, они, конечно, были здесь, поэтому это для меня тоже очень родное место. Обожаю сюда приезжать, отдыхаю здесь душой, на этой природе. Смотрите, какой бидон мне мама подогнала для малины. Мама привела показать желтую малину. Вы ели когда желтую малину? Она точно такая же на вкус, только желтая. Она сладкая очень. Гипоаллергенная. Гипоаллергенная? А, ну у кого аллергия красный цвет. На красный пигмент. Ну, красивая, прикольно смотрится, как будто не зрелая, но она зрелая. Сейчас я вам покажу страшную тайну. Там нет своего, надеюсь. Тут, короче, сидел жук очень страшный. Я не хотела собирать малину, потому что здесь сидел. Надеюсь... Блин, не, мам, я не пойду. Сорян, конечно. Может, вы видите его? Видите, он ползает? Ой, каких-то 4. Ну, мам, не надо шокировать никого. У них очень интересное дело. Они даже красивые. Мама, они стрёмные. Вот. И еще. Мам, не надо, ты же спрыгнуть на телефон. Ой, боже. Ничего, они сидят, малинку кушают. Мам, все, пожалуйста. Моя психика не может даже рядом находиться с ними. Ладно, на этом кусту оберу я. Давай, обирай. Снимать меня будешь? Да. Только маленькая. Они такие более оранжевые, которые спелые. А что ты делать будешь? Перед входом в эту Куда? В морозилку? не порти кадры. Башка. Все тут красиво. Ну, покажи, что ты там нафотографировала. Происходит распалка костра. Уф, задымил. Там закат, кстати. Красивый, наверное, оранжевый. Немного дров? Да, и мало будет. Мало? Да. Но не потухнет? Здесь вот папа распылил такой костер. Красивый здесь очаг такой из камней у нас. Там качелька, цветочки. Там закат где-то красивый. Очень уютно. И в свитере. Бабушка, которая вязала. Греюсь. Что, папа позвал меня? Папа позвал меня на пиво с таранкой. Сейчас будем пить пиво и смотреть на огонь. Вот такие у нас планы на вечер. Вон огонь горит. Пивко стынет. Качелька катается. Так вот. Просьба не завидовать. Чисто кайф, конечно. Тут у нас происходит важное дело. Очистка рыбы. Ливарю десяточку. Светлая. А ты кого чистишь? Что за рыба? Карась? Окунь? А? Плотка. Как? Плотва. Плотва. Подожди, я включу он.
Давай, дзынь. Дзынь. Что? Вкусное пиво, кстати. Вот так вот, ребята. Кайфуем. Ну, здесь было, да, чуть-чуть. Смотрите, в какой милой кружечке мы пьем рыбу. Смотрите, какую красоту бабушка спекла. Пирожки с яблоком. Ой, вкусняшка, конечно. Сегодня супер дождливая погода. Вон туча, так не видно с окна, но там все время капает целый день сегодня. И мы дома. И посмотрите, какой шикарный мандарин у мамы. Она его вырастила. Всякие мандаринчики. У них почему-то очень сладкая кожура, а сами внутри они кислые. Но дерево очень круто смотрится. И мама сейчас собирается обрезать эти все плоды и пересаживать мандарин. Очень красивый, веселенький. Это пластиковые. А еще мама здесь растет такая просто гигантская пальма. Посмотрите ее размер. Ты сидишь на диване и под пальмой получается. Сейчас вам покажу. Ну, почти Майами, я считаю. Смотрите, какой там дождь капает. Все мокрое. Но с капельками цветы красивые. Не видно так на камеру, может быть, чуть-чуть совсем. Эх. Ну приятно, что дождик все будет расти быстро. Ну, конечно, надо будет дома целый день сидеть. У нас на завтра были планы поехать в Минск, но если будет такая погода, конечно, вряд ли мы куда-то поедем. На улице погода просто трэш сегодня и вообще. И завтра тоже будет, обещали. Видите, там прям ураган, мини-ураган. Сегодня на улице очень холодно, плохая погода, пасмурно. Температура очень низко, опустилась там около, наверное, 16 градусов. Реально очень холодно для лета. Но дом не отапливается, то есть его можно топить только дровами с помощью печи, грубки. Здесь нет ни газового, ни электрического отопления. Вот там на фоне, вот видите, печь стоит. И родители ее сейчас затопили, чтобы дома хотя бы было тепло и тепло нам спалось. Сейчас покажу, как это вообще печь устроена, в каких она комнатах есть. В общем, вот такая вот группка здесь находится. Сейчас возьму совок, откроем. Горячо, стреляет там что-то. Видите? Все как положено. Это все находится в бабушкиной комнате. Бабушка спит. И вот здесь, видите, полностью вот группка идет здесь. Целая стенка, получается, греется. И здесь вот топка сама находится. Но также эта же самая группка, вот она еще вот этой комнате целая стена греет. И здесь еще в одной комнате. И вот здесь мы лежим. Тут, правда, чуть потрескалась уже плитка. Но здесь мы вот лежим, греемся. Вот так вот. Привет. Привет, мам. Здесь вот она нагревается. Здесь очень клево лежать, отдыхать, особенно зимой. Сейчас просто летом холодно. Небольшая порция дров там. Совсем на чуть-чуть, чтобы чуть-чуть прогреть дом. Но зимой здесь очень кайфово лежать на одеялке с подушечкой на печи. Так вот. Ребята, убедительная просьба не завидовать. Не завидуйте мне, пожалуйста.
Я знаю, что это крайне тяжело, но посмотрите, какая у меня здесь пища богов. Ни в одном ресторане такого не будет. Муа! Немножко скрипит, но не смущает. Красота. Ребят, представьте, какое у меня гениальное изобретение. Меня здесь вот не гениальное изобретение, а какой у меня длинный кабель до розетки. А там розетка. Хорошо, что у папы есть такой длинный удлинитель, не знаю, на 100-500 метров. Что можно работать здесь, кататься на качельке с этими видами на полянку. Очень кайфово. У нас дождик упал. Иду. Что, черная малина? Вот она, видишь? Угу. С этой стороны. Кижевика. Нет, это малина. Я понимаю. Попробуй. Кругом. Агрест. Агрест. Це агрест, дичка. Посмотри, сколько дички это. На солнышко. Угу. Всю вишню птицы объели. Там столько ягод, а здесь вообще ничего. Все съели. Прикиньте, птицу съели. Смотрите, что птица оставляет. Просто косточку на палочке. Видите? Так вот. Растишь. Пришли на уборку вишни кислой. С сахаром не кисло. С сахаром все не кислое. Да-да-да. Целое ведро огромное. Вот мне осталось почти только там на верхушечке. Разумение. А тут уж покажешь кому-нибудь, скажут, Господи, Как красиво. воля твоя. Как вкусно. Мы жили в Ковалях, дети ж малые, а у нас ничего своего не было. А я работала тогда в Челушу, надо было ходить. Иду, вишни такие висят, вишни. Так я залезла, накрала в карман. Накрала? Ага, тогда и вареники сделала детям. Жили очень бедно сразу. Пока на птицефабрике не стали работать, вообще были нищие. Сейчас отварим эту красоту. Тут две мастерицы лепят. Оля, Да? мама. Взгляд. У бабушки уютные пальчики. Да. Уютные у тебя пальчики. Кадри смотрятся уютно. У меня разваливается все. Что это такое? Опыт делано Как женой. это? Ну до этого вот нормальные были, а это вот что-то. Ну, сразу, если не получается, то и потом. На самом деле это тесто. Возьми другое. Ну, Там уже водичка закипела. Сейчас посмотрим.
И вот она тост говорит: Дмитровна, дай Бог вам дожить до 90 годов, а ей уже 91. Ой. И что она? Садите, а мы то ли смеяться, то ли ой, да, стали ворсать ей уже, что ты плетишь. Смотри, какой дымок идет. Красота. Вкусно? Где бы я ни находилась, но самый красивый закат всегда здесь. Вот там вот находится наш дом, а здесь вот совсем рядышком вот такое вот озеро. Сейчас оно, к сожалению, уже сильно заросло, но в детстве мы с него не улазили, постоянно купались. Здесь такой красивый вид с солнышком. Сейчас дети местные тоже купаются, но все равно уже не то. Тут очень много поросли. Ну вот там даже вот небольшой такой спуск делали, и дети с него ныряют. Красота. Слышите птиц? Вообще я здесь провела все свое детство. Мы с братьями сюда все время приезжали на все 3 месяца летних каникул, ну и на другие каникулы тоже. И буквально каждые выходные абсолютно мы здесь оставались. С родителями сюда приезжали в пятницу, в воскресенье уезжали. Поэтому это для меня второй дом. Для меня все эти места безумно родные. Здесь сколько километров было прохожено по этой деревне. На велосипеде сколько было километров наезжено. Конечно, каждый уголок, каждая березка. Что мы здесь только не строили, какие шалаши не строили в этих березах. Все мне очень-очень родное. Каждый сантиметр здесь, каждый метр.